Ваша честь, уважаемые присутствующие, я действительно принимал участие в ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС, о чем есть соответствующие документы. Мне совершенно непонятно, на каком основании было возбуждено это уголовное дело, при том, что следствие располагает документами, подтверждающими, подтверждающими тот факт, что я принимал участие в ликвидации последствий аварии на ЧЭС я хотел бы обратить, обратить, внимание сюда на то, что лист пятый вот этих материалов здесь прямо указано, что проскурен Владимир Станиславович с мотой на пенсии надав до управления пенсионного фонду в Харьковской области копию довидки, выданной 11 грудь и так далее. Тот, кто подав Проскурин, особисто написано вот здесь, в этом листе пятом. Однако же как я полагаю, с целью лишить меня эффективных механизмов защиты и инструментов защиты, а также лишить этих инструментов защиты моего адвоката, уголовное дело было возбуждено по факту, в то время как здесь в этом листе пятом прямо указано, что документы подал проскурить. Кроме того, Я предоставил суду письмо от 2 февраля 2012 года Управления пенсионного фонда Украины в Ленинском районе города Харькова, из которого мы видим, что заява про призначение пенсии на працюющим громадянам и членам их семей подается заявникам а або через представника, який идеи на представе выданной ему доверенности. Отсюда же видно, что доверенность на право давать документы от моего имени я никому не выдавал, в материалах этого ничего нет. Кроме того, есть, я предоставил суду еще значит, пенсионного фонда Украины в Ленинском районе города Хайково, где я и состою на учете, с которого видно, что Управління пенсійного фонду в Ленському районі міста Харпря на вашу заяву повідомляє, що функції призначення і виплати пенсій передані до органів пенсійного фонду України 1 марта 2001 року. А до 1 марта 2001 року функції призначення і виплати пенсій відносяться до компетенції органів праці та соціального захисту населення. Тобто, ось этот долад. о том, что Проскурин предоставил документы от 92 -го года э, Главное управление Пенсионного фонда Украины, несостоятельны эти доводы, поскольку Главное управление Пенсионного фонда Украины вообще документы не подают пенсионеры, поскольку они находятся на учете, их дела хранятся в соответствующем районе. Вот мои документы в Ленинском районе, по месту моей прописки, по месту моего жительства. Э, Кроме того, вот здесь указано в этом листе пятом, что я надав копію довідки, виданої 11 грудня 92-го року, номер 7 рок 19 управлінням МВС України в Харківській області про те, що 17 вересня до 31 вересня 86 року, а в вересні 30 діб... Я брал участь протягом 15 дней в ликвидации наследки в аварии. Я хотел бы пояснить суду, что такой справки в материалах дела нет. Вообще нет. Есть справка с таким же номером. И вот эта справка. 7 дробь 19. Выдана 11 грудня 92 року на имя Проскурина Управления внутренних дел Харьковской области. Но здесь сказано, справка по-русски э -э -э, написана. Дана старшине милиции Проскурина Владимиру Станиславовичу в том, что с 17 декабря 1986 -го года по 31 декабря 1986 -го года непосредственно выполнял служебные задачи ну и так далее. Я хочу обратить внимание сюда, что здесь грубо сфальсифицирован период, отраженный в этой справке. Справки номер указан. Здесь речь идет о декабре. А вот в, этой, э, в этом листе указано, что э, я предоставил справку, которая указана с 17 выросня по 31 выросня, то есть сентября 1986 -го года. Ничего подобного здесь нет и близко. Кроме того, здесь предоставлен, предоставлена справка, вот говорится на этом же листе пятом, в вот одну часть. Ведь повинно да надо и просто надо на Он Киевской области. Вин брал участие ликвидации на светке на часть лыша протягом 5 дней. А само 17, 21, 23, 26 листопада 86 года в Прыгатьском увидели внутренних справ. Ваша честь, мне трудно понять, как работники милиции, офицеры милиции, люди, которые имеют высшее образование, высшее юридическое образование, которые обязаны владеть и державной мовой, прикладывают э, слово «Декабрь» как выразить. Ну, не знаю, может это у них особенности какие-то, но ну, вот справка о которой идет речь, значит, выданная УВД Киевской области от 5 дня в городе Припяти. Здесь указано 17-12, 21-12, 22-12, 23-12, то есть месяц здесь указан цифрами. 12 месяц, то есть это декабрь. Я не знаю, как получилось так что господа следователи, которые, по моему глубокому убеждению, сфабриковали это дело, указывают, что я был 26-го, э, там, такого-то, такого, такого 17-го, 21-го, 23-го и 26-го листопада. Ну, листопад это не 12 месяц. Кроме того, я предоставлял э, суду и следствию, кстати говоря, справку, которую вытребовал народный депутат Украины Волонец Михаил Яковлевич, главным управлением ВД Украины в Киевской области. Это справка от 15.12.2011 года. Значит, ваш запад про подтверждение факта участия у захода Із ліквідації наслідки аварії на Чорнобильській АЕС та надання відповідного документа розглянути під час проведення перевірки архівних матеріалів головного управління МВС України в Київській області з цього приводу було з'ясовано, що ви дійсно виконували службові обов'язки і брали участь у заходах з ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи у складі прип'ятського міського відділу внутрішніх справ УВС Київського облака в 1986 в році. К этой справке прилагается маршрутный лист, здесь об этом сказано. Материалы делали. Он есть в материалах дела. А направляемый маршрутный лист и с данными про ваше перебування у зоні відчуждення, и зазначенням термінів, місць несення служби і номерів на наказів начальника ОВС Київської області, який цей факт підтверджує. додаток на одному аркуше. Вот это за подписью документ первого заступника начальника Юге Спасского. Вот этот маршрутный лист, который я также предоставил суду, этим документом располагает и следствие. Из этого документа мы видим, что все вот те числа, конечно, если считать, что это не сентябрь и не листопад, а как это и сказано в документах, которые есть, которые послужили значит, основанием возбуждения этого позорного уголовного дела, значит, все даты абсолютно полностью совпадают. И кроме того, значительно, значит, вот эти материалы, кто фабриковал, по моему мнению, фабриковал это уголовное дело, они из моих материалов нет, из пенсионного дела, они извлекли только частично документы для того, чтобы, я считаю, создать видимость моей вины. Были предоставлены две справки, которые говорят, он был в Чернобыле, а здесь написано, что он был в Припяти, но там есть еще много других документов, в том числе и вот такой маршрутный лист, где отражено, что я был 30-километровой зоне 17-12. Ну и тут у суда это все есть. И по январь, февраль 1987 -го года в городе Чернобыле. В соответствии с законом о статусе и социальной и Припяти кстати, 5, те, те же самые 5 дней. В законе о статусе или закон о статусе и социальной защите граждан, пострадавших вследствие Чернобыльской катастрофы. Вот этот период моего или чернобыльский мой стаж, припятский тоже, дает основание несколько раз установить статус не только одному просходе, но а еще можно его разделить на несколько человек, и каждому будет достаточно, чтобы установить чернобыльский статус. Кроме того, я хотел бы сказать о том, что 30-километровая зона, зона отчуждения, в которой я нес службу, в 1986 году и в 1987 году зона отчуждения, в зоне отчуждения находится не один Чернобыль, как очевидно думает господин следователь, а там достаточно большое количество населенных пунктов. И в разные периоды времени я совершенно спокойно, как это и было на самом деле, нес службу, вот пять дней указанных в этих документах, которые я говорил, в городе Припяти, остальное время в городе Чернобыле. И никакого несоответствия между одним документом и вторым нет. Если, конечно, переводить цифру 12 не как Листопад, и слово декабрь не как «бересень». вот В остальном, Ваша честь, я думаю, что все документы, которые я предоставил, они полностью под, э, говорят о том, что никаких ни малейших оснований возбуждать уголовное дело в отношении, значит, не было. Кроме того, значит, я подчеркиваю, что уголовное дело возбуждено по факту, а не в отношении Проскурина. Хотя из материала этих же э, документов, которые вот суд истребовал следствие, лист 5, и сказано, Проскурин Владимир Станиславович с мотою нарахования пенсии подав до управления пенсионного фонда документы. То есть я считаю, что это дело возбуждено. Я считаю, что это заказное дело, что это дело политическое, что оно возбуждено для того, чтобы с одной стороны не дать мне возможность принимать участие в отчетно-выборной конференции Всеукраинской организации «Союз Чернобыль Украины», которая проходила в городе в Киевской области как раз в тот период, когда меня принудительно доставляли я считаю, незаконно принудительно доставляли в следственное управление. В отношении меня избирали подписку о невыезде. Я был подозреваемым. И, ну, правда, в течение одной ночи всего лишь. На следующее утро меня уже обратно допрашивали, как следователь, этого, господи, извините, свидетеля, да. Вот. Я считаю, с одной стороны это сделано было для того, чтобы я не смог принять участие в работе отчетно-выборной конференции Союза Чернобыль Украины, а с другой стороны, для того, чтобы опорочить меня значит, в лице окружающих, создать обо мне негативное впечатление, поскольку я являюсь общественным деятелем. Я трижды избирался депутатом. И, возможно, кому-то не хочется, чтобы я в четвертый раз стал депутатом. Понимаете? Я считаю, что это дело, по всей вероятности, заказное. И прошу суд отменить постановление о возбуждении этого уголовного дела, поскольку не было ни события преступления, и материалы дела абсолютно полностью подтверждают. Благодарю. Вот Я пытаюсь.